Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Роман Фат. И сегодня мы разберем вопрос, который мне задают снова и снова. Можно ли снимать негатив с человека, если он об этом не знает или не хочет, чтобы его чистили? Давайте еще раз подробно и честно разберемся. Итак, можно ли чистить человека без его согласия? Ответ нет. Когда человек осознанно дает разрешение на чистку, он открывает свое энергетическое поле. Он говорит: да, мне нужна помощь. В этот момент его пространство не закрыто, и я могу работать с ним эффективно и глубоко. Не насильно, не через сопротивление, а через сотрудничество. Мне не нужно взламывать его поле. А теперь представим обратное. Человек не хочет, не просит или не знает. Вы вторгаетесь в его поле. Даже если это во благо, это все равно насилие. Запомните, причиненное добро все равно насилие в таком случае. Знаете, чистка без разрешения ничем не отличается от приворота. Ни по силе воздействия, ни по последствиям. Разница только в мотивах. Но и в том, и в другом случае вы вторгаетесь в чужую энергетику. Вы решили, что знаете как лучше. Что сейчас вы ему поможете. Вы его спасете. Человек ничего не понимает. Он под влиянием. Но все эти ваши решения не его. Желанием помочь человеку без его ведома, без его мотивов вы искажаете его судьбу. Если вы вмешиваетесь и как бы подстилаете ему соломку, он не проходит свои уроки. А если уроки не пройдены, следующие события в его жизни уже идут по другой траектории. Судьба меняется и не всегда в лучшую сторону. Он не встречает нужных людей, не делает важных шагов. Потому что вы из лучших побуждений все за него решили. И это касается не только его. Меняется и судьба тех, кто с ним связан. Детей, близких, партнеров. Вы одним своим вмешательством можете сдвинуть множество линий судьбы. Не всегда в положительную сторону. Это ответственность. Есть всего 3 категории людей, которых можно чистить от негатива без их согласия. Первое – это дети. Ребенок или подросток может не осознавать, что на нем негатив. Он просто становится другим. Агрессивным, капризным, постоянно болеющим, замкнутым. А мать это чувствует. Интуитивно. В этом случае мама – его защита, его фильтр, его стена. Вы можете провести чистку за ребенка. Особенно если он не может сформулировать запрос или не верит, что помощь вообще возможна. Второе – это официальные супруги. Только если вы законный муж или жена. Не гражданский, а именно официальный союз. Где между вами идет постоянный энергообмен. Дом, быт, пища, постель, дети. Вы живете в едином поле. Если на одном из партнеров стоит порча, второй это всегда ощущает. У меня не было ни одного случая, чтобы один страдал, а второй жил спокойно. Так это не работает. Если на мужа стоит приворот, жена может страдать даже больше, чем он сам. И да, в таком случае супруг имеет право проводить чистку. Потому что задет не только партнер, но и он сам. Третье – это крайне пограничное состояние. Когда человек сам не в состоянии попросить о помощи. Психоз, потеря воли. Вы, близкий человек, видите, что с ним происходит. И точно знаете, он не отказался бы. Но он не может вас об этом попросить. В таких ситуациях я работаю, но только если понимаю, другого пути просто нет. Иногда достаточно диагностики, чтобы просто понять, насколько глубоко все зашло. Во всех других случаях я искренне прошу, не вмешивайтесь в чужие судьбы без спроса. Помогайте, но только тогда, когда вас просят. Даже если вам кажется, что вы знаете как лучше. Даже если больно смотреть, как близкий человек падает, ошибается, страдает. Мы не имеем права перетягивать на себя чужую карму. Не имеем права вторгаться туда, куда нас не звали. Каждая душа выбирает свой путь. Иногда через страдания, иногда через долгий путь отрицания. Помните, чужую судьбу нельзя подчинить. Но можно подставить плечо, когда это действительно нужно. Уважайте свободу воли другого человека и берегите себя. А я желаю вам удачи. С вами был Роман Фат.